Маталыга, зубр, писюн. Вас позиция писюн? Называется Атлантида. Раньше называлась Песюн. Когда там были оккупанты. Но когда наши зашли, на Песюне держать оборону не солидно. Сказал комбат. Поэтому теперь это называется Атлантида там, камера-мотор? Камера-мотор, да. Подключаю Пу пульт, подключаю «Перевир, радиооборудование, «Перевир, все. «Перевир, Включай, Саня. Так, есть картинка. Шаман, повторяем еще раз. Я пошел. Пройти, так. Давай, давай. Батарейка да. хуёвенькая, конечно, вот это. Жека, они в лесу. В каком? Вот этот лесочек, который идет вдоль тропы, ну, на тропе. Вафля это вот там, вот, где в БК мы попадали топорами. Я понял. Вот где-то здесь, Жека, но точно я их, я их не вижу. Я тоже. Есть, увидел. Бросил? Нет. Бросаю. Цель обнаружили, бросаем. Я увидел разрыв. Саня, качество охуенное. Мне очень нравится. Не матюкайся, не вырастешь. Да я и так головой в метро бьюсь, в а поручи. Простите, О, дамы, пожалуйста. У нас тут рабочая обстановка. Дежурный, мы повторяем или ждем цель? Ждем цель. Плюс-плюс. Ждем цель. Чешется шея вам почесать, Вики. Почеши. <свят> да. Сбоку слева. О, тут, да. О, отлично. Все, спасибо. Хватит. Ты так замурлыкал, аж картинка посыпалась. <свят> <свят> ну а что? Ми ж нагадуємо вам не забути поставити дзвіночок, підписатися на канал. Це означає на канал слідство інфо. Так само поставити ваш коментар і напишіть нам, ну, будь ласка, нам дуже цікаво, яких вам матеріалів ще не вистачає. Чи ви хочете дізнатися ще про fpv дрони, взагалі про дрони на фронті, наскільки вони ефективні і як працюють? Ми постараємося для вас зняти цей матеріал. Ну, это у вас, э, типа, FPV, то есть их можно назвать FPV-шни, дроны, да? Ну, это и есть FPV, да. FPV это First Person View, ага. вид от первого лица. Камера закреплена все время вот ровно с дроном, поэтому мне надо не камера, мне надо дроном вертеть, ага. как будто вот у меня шея такая, я не могу ее вертеть, я могу только сам крутиться. Ага. Я понял. И вы их переробили с типу одноразовых, что вы до сих пор? Одноразовые, да. Нам многоразовые. На Но все равно постоянно потери этих дронов. Потому что неизвестно почему. По разным причинам, и тут может быть вообще любая причина абсолютно. Потому что это не заводские все-таки дроны, а самодельные. Заводской дрон, там, если что-то какая-то проблемка на секунду, он остановился и висит себя. Этот сразу. И от веса от своего он падает. Вы что... Думаю, это носит через технические проблемы по он падает? А не через то, что его сбивают? Не, ну и сбивают тоже, глушат. Ну, дело в том, что сбить его очень сложно, так как летит он на большой скорости. Да, да. он быстрый. Сбить его просто стрелковым оружием практически невозможно. Только ну, там, звезды в ряд должны сойти. Как, в принципе, любые дроны. И в целом эта тема Еще в мире сырая, только начинается популяризация FPV дронов. Поэтому пока что мы как бы первооткрыватели, как в эпоху мореплавания. А россияне тут часто их Кажуть, що в них дофига. Ну, периодически есть, да, мы слышали такие факты об использовании. У нас, слава богу, пока не прилетало. Потому что, как правило, FPV это one shot one kill. Оставише раніше ж не використовували сами в піві. Нет, раньше не. И вот В травне мы были у вас, у вас были просто Камикадзе и Аэророзицы. Ну, Камикадзе это 6 в ПВ, просто Камикадзе это в один конец, а этот мы возвращаем, потому что в один конец это сильно дорого, все равно для нас. Так или иначе, все это за влашный за влашный кошт, или волонтеры помогают нам, закупают. Но ну, все равно, это ж не маленькие деньги. По сравнению с Мавиком, конечно, он в 4-5 раз дешевле стоит. Ну, сколько 500 доларів десь сюди Ну, Около 500, так. Да. Плюс-мінус. От ви сьогодні ще нічого не втратили? — втратив. Слава, не, Богу, слава не, Богу, ні. І Але вже... півдня був хмарний. Хмарний, так. Да, yeah. І туман стояв. А туман це теж. Це ж мікроводічка в воздухі. А мікроводічка в воздухі це теж екран радіосигналу. Кобусь через водопад летиш. Просто. Ну, все, в принципі, на ж схеми, вся проводка. Тому вода для нього не найкращий не, не друг. От зараз там батальйон трохи стоїть. Трохи там щось ми чуємо штурмує, але більше стоїть. Тобто Ви в основному працюєте в Ну, В основному, так. Да. Ну, тобто да, противника да. вбиваєте в піввідроном. Так, точно. Ну, благодаря мавікам розвідки, які нам допомагають, знаходять для нас цілі. А Наша вже задача ударна. Вони знайшли, показали, ми прилетіли. ликвидировали. А мавики-то там на на переднем в пехоту? Мавики поближе, да. Они выполняют сейчас у нас роль разведки. Мы полностью отошли от сбросов и от каких-либо ударных операций с мавиками, потому что мавики это дорого. Мавики уходят из рынка. Аналогов в, в том же ценовом диапазоне пока что нету мавиков. мавикам вот поэтому мы сейчас полностью перешли в ударные операции с камикадзе или со сбросом вместо камикадзе но камикадзе тоже используем просто сегодня не было была цель но подключилась артиллерия обычно артиллерию надо вызвать навести а тут она была и она была уже наведена у нас поэтому все быстро отработали а так ну, группа пехоты 5, может, смена 5-6 человек, да, человек шли на смену с машины. Вот мы их пытались поймать, но поймала арта первее, чем мы. Ну и хорошо. Но в целом э, мы как бы экономим снаряды, можно сказать, артиллерии для более важных маневров, так сказать, потому или что целей. да, или более важных целей, потому что э, снаряды не бесконечные, союзников они тоже не бесконечные, поэтому мы стараемся носить лепту свою. Витаю пилоты, полетаем, перевер, газ, перевер, тумблеры. Сгибают наши враги, как роса на солнце. Запануем мы, братья, в своей сторонке. Режим акро, 250 милливатт, слабкий сигнал, шурупники встречены прикольно, это, конечно, первый раз. Но когда оно постоянно так гавкает, не прикольно. Так, Саня, руководи там. Что там у нас интересного? Ветерок хороший сносит нас. Правый дальний угол. Да, вот она правильно, вот здесь. Чуть выше упала, Давайте да, еще отлично. одну. Проваливается. Плюс-плюс. Ну, вроде хорошо. Ну, бросил хорошо. Скажешь, ну, когда будешь подлетать? Скажи, конечно. На мою морду очки не налазят, короче, чтобы я все увидел. Меньше мяса надо есть. И сладости. Очки тут ни при чем. Нет, это очки плохие. это такая штука, типа, в принципу чеки, да, как на мы Да, это и есть чека. Ну. Вот. Опа, залепила полную. Ой, боже, мне не страшно берется вас сидеть, этим будет, она еще не опасна. Скажет, как будет опасно. что ты сделаешь? Лягать в ту сторону головой. Вот теперь она опасна. Да. Так, уже кашу там встречаем? Да, через 20 секунд я я понял. Не бросай. А что делать? Ну посади аккуратно, я, я его приму. Правее, Жека, правее! Ты должен меня видеть. Не, не бросай! Слушай, все, не труся, ну, я боюсь. Блин. Я уже привык. То поначалу вообще аж рыгать хотелось. Аж падали назад в обморок. Вот такие. А сейчас уже вестибюлярочку заодно прокачаем. У нас есть разведка на мавиках. Это их работа предупреждать нас заблаговременно. Мы вылетели, они засняли красоту. Желательно, чтобы ноги разлетались в разные стороны. Ну они ж по-быстрому в Украину пришли. Одна нога здесь, другая там. Они русские, с ними Бог. Значит, он поможет им и после смерти. Так, есть контакты. Жека, закрывай! Есть! Саня Все два раза тупо падал и возвращалась посидеть. А здесь зависла картинка, висит что-то. Что, что Он, ты там, в уже... не пролетел? Да, да, говори запись. Дежурная запись. У меня уже попа сжалась от страха. Что, в Ага. Ну, не люблю я это. Скажи, что все, делаем так, паузу, подрубили. Скажи, да, так они ж ниже смотрели, мы ж выше бросали. Да, сейчас птицу посадим, покажите еще раз. Я до войны поваром работал, и однажды жизнь меня занесла в Киев поработать. И заходит такая девчина. Доброго дня И с таким очень сильно гуцульским акцентом Говорит, а можно до туалета сходить? Я говорю, да, конечно, заходите А она на меня смотрит А у меня дреды были такие длинные <сínt> и, <сínt> и она мне говорит, я никогда не забуду и Таким этим акцентом И этим тоном своим Она мне говорит О -о -о -о, Вы такой чудернацкие хлопчина <сínt> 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 Давай, давай, тяни, взял, перевернул. Оп. Тебя надо переименовать газонокосильщика, блин. Все друзья, кто хотели, сразу пошли. Мы же все с села, с одного, можно сказать, с ПГТ нас собрали. Поэтому все, кто хотели долучиться, долучились сразу с нами. А кто не хотел, то и зачем. В Америке одного солдата кормят вроде как, если не ошибаюсь, 11 налогоплательщиков. 11 на одного. А у нас неизвестно, кто кого кормит. Люди нас кормят, конечно, налогоплательщики. Но хотелось, чтобы налогами нас кормили, а не просто люди давали. Так. Чем больше у них боеспособных, скажем, подразделений здесь рядышком, тем нам неприятнее, тем конечно, да, тем, тем жарче. Но в целом мы, как они выражаются, обнулили парочку, скажем, каких-то ЧВК местного разлива. Мясных ну таких зековых ветеранов, да, мы убили всех. Остался только у них командный состав. Техники тут не ездят, ни наши, ни их, потому что все это простреливается со всех сторон. Да, птуров у них очень много, и они чуть ли не под каждым кустом у них, поэтому и да. техники. Да и у нас тоже хватает. Да и у нас хватает, да, плюс техника это жирная мишень. Если кто-то видит технику, Сразу... то все силы Всегда бросаются разу. на уничтожение техники. Представляете, сколько стоит танк и сколько стоит вот это. А вот это может уничтожить просто танк. Ну да, если хорошо попасть, то такой вот зеленый, то танк умирает. А зараз выскидал По 600 грамів. 600 грамів ідеальний розмір, вес для польоту, для возврата, для комфортного скажем, виконання задачі. Ми зараз вже легендарного тепер окремого штурмового 225-го батальйону Харківського, який випробовує нову технологію, які випробовують багато, де по фронту. Це FPV-дрони. Скидання бомб. Зараз ми бачили, як скидають бомби на піхоту. Тут, на цій ділянці, під бахмутом. Я нагадую, що 225-й бат, який мене рознімали, це той бат, командир якого мінував росіян наполоненого палкою. Життя у тебе може бути длинна і щаслива, а, кар... а може бути ярка і швидка, поняв. Давай лучше потихеньку.